Так, друзья, всем привет. Значит, начинаю сегодня делать последнюю работу для выставки «Клинок» в Москве, которая будет проходить с 2 по 5 ноября. Решил я взять М398, отполировал ее в зеркало полностью до идеала, а потом закинул в галтовку где-то на 25 минут. Получилось, то есть видно, что она зеркалит, но при этом она вся такая как бы в мелкую царапку, смотрится очень интересно, классно. Больстер. Вот такой классный будет. Это Титан Тимаскус от компании Zladinox. Безумно красивый. У меня 3 штуки всего таких. Легенький. В общем, буду обрабатывать. Клык моржа на проставке. И вот такой в синих тонах бивень мамонта. Будет на самом деле нож аналогичный Винтеру или Буран. Будут ножны скандинавского типа. С определенным, опять же, там, стандартно такой же, нечто подобное, как на Винтере, на Буран. Будет орнамент в белых тонах. Вокруг будет ближе к центру, наверное, светло-синий. Расходиться будет более темным, и обратка будет, соответственно, тоже черная. Достаточно такая как бы интересная классика, потому что смотрится достаточно эффективно, красиво, вернее. Вот. Соответственно, будет сквозной монтаж, но тыльник будет прикрываться, я обычно как бы, да, допустим, больстер из Макуме, кнопка подвеса из Макуме, тыльничек из Макуме. Здесь Макуме у нас нет, у нас есть Титан. Полукольцо будет, скорее всего, из нержавейки. Вот такой винтик подвеса. Здесь он из Макуме. Это предыдущая работа, которую я сейчас делаю, но не доделал. Вернее, нож сам как бы готов. Кто за мной следит ВКонтакте и в Телеграм-канале, я анонсировал эту работу. Там Нерждамаск QPM-53 в Нерждамаске. Вот. Рукоятка из клыка моржа. Ну и там пока как бы не сделал, не люблю как бы рассказывать. Но в итоге, короче говоря, ножны практически как бы там надо теснение сделать. Нож готов. Композиция сама готова. То есть подставка с композиционным материалом. Вот. И, кстати говоря, вот эта кнопочка, один подвеса и макумешка в виде полукольца. От того, как раз таки, от той работы. Отдал там кое-что, надо отлить ювелиру. В Москву отправил из серебра 925 пробы. Там как бы кое-какие элементики нужно отлить для композиции, вот, не для ножа. Тем не менее, пока жду, думаю, что где-то сегодня вот суббота, в конце недели, я думаю, получу уже и продолжу заниматься. А пока те элементы льются, я как раз таки займусь вот этой работой. Вот. Должно быть интересно. Ну, макумешка какая. Ой, Титан. Больстер из Тимаскуса, блин. Вообще классный. Такой, значит, нестандартный. По-моему, как-то они... Как же он называется? Не помню, честно сказать. Боюсь ошибиться. В общем, давайте начнем.
Не думал, столько времени проковыряюсь с этим больстером, чтобы подогнать все это дело. Блин, ну это реально ад. Чтобы без щелей подогнать больстер из Тимаскуса. Очень сложно. Короче говоря, больстер сейчас я доведу до ума. Ну, как бы надо полностью придать геометрию, потому что у меня чуть-чуть сместился относительно одно отверстие относительно центра. Надо выровнять сейчас будет. А дальше нарисовал такой как бы чертежик маленький. Обычно у меня здесь были радиусные проставки. Но потому что здесь был радиусный больстер, и радиусная проставка здесь смотрелась как бы гармонично. В итоге больстер у меня прямой. И здесь будет проставка из клыка моржа. Здесь, соответственно, вот это будет бивень мамонта. И здесь тоже будет клык моржа, соответственно, с сквозной монтаж на стяжечку. Здесь будет заглушечка. Вот. А вот эти элементы, они будут тоже из латуньки. И один раз, когда я делал проставку, вот эту лозу, все вот здесь элементы, вот эти, да, типа веточки, они идут все в одном направлении. Она как бы запоротая. А в одном месте я сделал так, что они шли не в одном, а видите, это как бы навстречу друг другу получается. И рисунок получился достаточно интересным. Вот я сейчас хочу сделать именно вот такой рисунок вот на этих проставках. Так будет выглядеть приблизительно сама рукоять. Будет немножко чуть длиннее стандарта. Под стандартом я подразумеваю 12 сантиметров с половинкой. Здесь у нас будет где-то 13 сантиметров. Эти все элементы я подогнал. Сейчас будем непосредственно уже насаживать на рукоять, размечать, засверливаться.
Самый главный этап подошел к концу. Подгонка всех элементов. И очень важно, чтобы центр клинка совпал с центром вот этого отверстия для стяжки, для сквозного монтажа. Так как у нас здесь будет вставлена трубочка из Низельбера, таким вот образом, но она еще не подогнана, где-то на сантиметр будет туда вставляться, и заглушечка будет сделана из этого же материала, из синего бивня мамонта, и сочетание, опять же, светленькое Низельбер и синее будет смотреться просто замечательно. Но сейчас надо разобрать для того, чтобы приклеить к ответным частям все элементы, необходимые в виде проставок из Низельбера. Ну и сборка и формовка. Вот эти элементы ответные я полностью приклеил, подогнал идеально. Теперь сборка для того, чтобы уже придать полностью конфигурацию рукояти. Все, сейчас делаю обрез самой рукоятки. Прикладываю образец, лекало. И я думаю, что сегодня полностью будет у нас готовая рукоять. Затем разбираем, вытаскиваем проставки, размечаем, делаем. Куда я делал? Размечаем и делаем у нас лозу, но как бы, которая идет навстречу, как я говорил. Одна туда, другая сюда веточка. Должно получиться красиво. Да, и забыл как бы сказать, что заглушечку я уже тоже подогнал. Внутренний диаметр 7,77. И нужно было подогнать аккуратненько, чтобы можно было сточить. Вот такая красота получилась. Ну, в общем, закончил обдирать рукоять на гриндере. Сейчас буду доводить. Уж показывать не буду, блин, сотни раз показывал. До времени сейчас в обрез. Вот такими бабушками. Это, по-моему, на 80. Это на... Нет, это на 60, вот это на 80. А это где-то, наверное, на то ли 120, то ли на 150, не помню. Но самые ходовые это вот эти. Самые как бы мелкие, крупной гридности. И вот такие бабушки у меня тоже есть разные. Одеваем, все стачиваем. Тоже они разного размера, разной гридности. Снимать, ребят, достаточно тяжело. Блин, на столе, как всегда, бардак образовался. Но вот покажу, что получилось. Продровил сейчас, прогрел Тимаскус. Блин, очень красивый. Сейчас будем монтировать его.
Последнее приготовление. Все нужно обезжирить. Как всегда, забыл здесь риски добавить. Ну ладно, это пока отложу. Это мы все обезжириваем. Внутряночку обязательно тоже, чтобы там вся пыль после обработки убралась. Обязательно перед тем, как приклеивать вот эти элементы, внутрянка вся должна быть заранее обработана. Потом, сколько здесь расстояние у хвостовика, где-то там 3,5. Просто потом будет не подлезть. Все. Сейчас все склею и покажу. Хотел показать нож в готовом варианте, слушайте, но время поджимает, и я как-то, в общем, сделал уже сам нож, сделал заглушечку, установил, вкладыш подогнал, все, как бы сейчас уже даже вырезал выкройку из кожи, подготовил все отверстия. Вот эти отверстия обязательно мы изнутри выбираем. Выбираем для того, чтобы когда мы здесь работаем, уминаем, у нас как раз таки было куда формовать именно вот этот подвес. Ну и вырезы обязательно, хотя не обязательно на самом деле, можно полностью вырезать отверстие и продеть петличку. Но правильнее сделать вот такие вырезы, и в итоге они потом как якоречки становятся с этой стороны. Вот, на сам подвесик я тоже вырезал, но перед тем как вставлять, хорошо бы вот этот торчик, в общем, сделать урезики, заполировать, чтобы они у нас потом в итоге смотрелись красиво. Вот такую насадочку я сделал сам. Подогнал как бы под диаметр, сколько он там, 2,3 что ли, не помню. Вот. И из твердой древесинки просто сделал, так как обороты надо небольшие, а то гореть будет. На мокрую, без всяких средств, просто мы берем, намочили и заполировали. У нас получился красивый урезик. В итоге, когда мы его согнем, ставим, он у нас уже будет фактически готов. А так как у нас, значит, выкройка, не выкройка, как бы заготовка уже вырезана, I'm sorry, ее остается только замочить, намочить. Когда пузырики закончат выходить, убираем ее в пакетик минут на 15. В нем она доходит. И потом начинаем сшивать. Ножны готовы. Высохли. Все хорошо обтянулось. Дело за малым. Теперь надо опять заново расшить. И заново сшить уже хорошими нитками. Как я уже раньше говорил. Когда-то я купил нитки не фонтан. И теперь использую их непосредственно для того, чтобы сшивать вот так временно. Потому что, ну, вроде бы не видно, понимаете. Но при этом есть небольшая щелка. То есть кожа подсохла. Нужно заново перешить и утянуть.
Один раз я уже такой орнамент делал. Он очень мелкий, но в итоге он очень красивый будет. Сейчас небольшой перерывчик сделаю. И за работу. Теснение закончил. Сейчас будет роспись. Так, ножичек мы пока уберем. Так, центр, то, что мы забивали корноверткой, будет светло-голубой с местами затемнения синим. Периметр тоже синий с переходом полностью в черный. Здесь у меня такие остаточки светлый синий. Нам надо чуть-чуть, а затем разбавить бесцветным. Буквально 2 капли. Кстати говоря, когда я работаю по коже, вот такие обрезки я никогда не выкидываю. На них очень хорошо проверять степень разбавленности краски. Надо немножко подождать, пока она высохнет.
Взял кисть поменьше, потому что не везде можно подлезть той кисточкой, хотя работать той кистью удобней за счет того, что ты побольше туда краски на нее набираешь. И когда, кстати говоря, вот работаем краской разбавленной, очень удобно, можно поглубже пропитать ножны. Во-первых, получается ступенчатая окраска, ну, в смысле по цвету, и, соответственно, поглубже пропитывается. Как-то так.
Вот, друзья, в принципе, все готово. Единственное, я сделал из Нейзельбера вот такой винтик подвеса. Наложил на него сатин. Отполировал сатин на 2500 грит. Так он смотрится поинтереснее. Просто будет сочетаться белое полукольцо с белым винтиком. Сейчас мы его разберем. Также пайка серебром. Ничего нового. Так. Кстати говоря, вот такой подвес получился. Стараюсь передать. Середина тоже такая же пятнистенькая, как и на ножнах тоже. Так, ну ладно, я сейчас соберу и включусь заново. Так, ну вот что мы имеем. На мой взгляд, сочетается хорошо. Галтованный клиночек. На мой взгляд, опупенный больстер получился. Красивый. Такой комплект, друзья. Поедет на выставку в Москве, которая будет с 2 по 5 число. Есть рисунок объемный. Ну, визуально передать это трудно, особенно когда это все дело покрашено, расписано. Но ощущение такое, вот когда визуально все это дело смотришь, что вот просто взяли отдельно орнамент и наклеили на основу. Настолько он объемный. Так, на это, друзья, внимание не обращайтесь, я тоже к выставке готовлюсь. Вот такие наконечники делаю. Ну, для тех, кто как бы сам делает, или мастера, которые делают. Как бы, чтобы, когда обрезаешь, веревочка просто красиво заканчивалась. Вот такие красивые бусинки. Из клыка моржа тоже. Итак, друзья, закончился проект. Проект, работа. Для меня это каждая работа проект, потому что, как правило, это все делается долго, муторно, рожается с муками, но в итоге получается как бы, ну, мне нравится. Не все нравится, но вот такие ножны, такой как бы узор на орнамент, тиснение, мне как бы очень нравится, особенно в исполнении в таком темно-синем, в сочетании со светлым орнаментом, очень красиво получается. Давайте посмотрим сам нож. Вытаскивается, кстати говоря, он достаточно легко. Обычно бывает натужно. Ну, в данном варианте он не вываливается, но вставляется легко. Так. Клиночек М398. Шикарная термичка от Ивана Бабий. Больстер Титан. Это Темаскус от компании Zladinox. Очень красивый. Синий это бивень мамонта стабилизированный. Светлые элементы это клык моржика. Ну и проставочка это латунька. Сделал на ней фаервол в виде встречной веточки.
через Нейзельбер проставки по 0,7. Такой как бы комплектик. На самом деле, ну вот видите, да, все прекрасно зеркалит сам клинок. При этом он имеет прекрасный сатинчик. Ну, не сатинчик, голтовочка такая. Вот. Останется только заточить. Упс. Я думаю, будет хорошим экземпляром. Смотреться классно на витрине, на московском клинке. Успел я его сделать. А сейчас буду доделывать предыдущую работу, сложную композицию, где клиночек Купем 53 в Нижнедамаске. Работа полностью готова. Подставочка композиционная тоже полностью готова. Сейчас работаю над ножными. Ножны сшиты, отформованные, разрезанные. Осталось сделать роспись. И вот сейчас, сегодня у нас что? Сегодня понедельник. Поеду в город, заберу серебряные элементы для оформления композиции. Доведу их до ума и выложу на ваше обозрение обязательно. Кто придет, это увидит композицию на выставке в Москве, обязательно привезу. Сложная, долгая, кропотливая работа. Надеюсь, вам понравится. Давайте, друзья. Всем всего хорошего, удачи, хорошего настроения. Пока.